Звиста я абсолютно куда согласен, куда что не У нас нет системы О. наказания. Если бы у нас была вот эта вот уголовщина, вот эта вот э, там условно, открыл какой-нибудь там банк э, репутационных данных, да, посмотрел, сколько зашквара он сделал, сколько он нанес э, там вреда Украине, это одно. Но даже если бы он был, люди бы сказали: да, это фейк, это вот Павел с Юрией там выдумали, Сергей там им подсказал и еще. У нас любая, любая информация, даже самая такая вроде бы валидная, э, может превратиться в в, в как бы в гип гипотетическое предположение. И ну, вот этот релятивизм, релятивизм, да, релятивизм и есть проклятие всего нашего там политического интеллектуального поля, когда у нас, например, вот задайте вопрос, там, а кто в Украине там такие системные э, авторитетные либералы, носители цеидей, да, и, ну национального уровня. И как может быть в Украине 35 лет существование там свободы нашей религии и не быть популя... вот, как Юрий говорит там 0,8 там один процент партия